страшного, потушим. Палками закидаем. Вообще костел чекует. эту штуку. Все нормально. Быстрей. Уличный костел. Все офигенно. Сейчас мы вызовем на нас полицию. Это совершенно нормально. Это... Давайте я. Это нормально. Сейчас дождик, если вы не заметили, идет. И тупо костел. Девочка, тут огонь. Вот такой. Вот наша компания вся вот. Куча вас ебанутых. Парикмахер дядя Толик. Посмотри, где падает. Все. Каролина Не делает доступно. дырочку. Наша компания. Потому что... То, что надо. Поздоровайся. Привет, какашка. Сегодня мы готовим пельмени на плите. Лайфхак, приготовьте пельмешек на плите. Вот пельмешки делаем, смотрите, пельмешки. Пельмешки не доделали. Ой, палочку надо подвинуть. Капец. Да, блин, кому надо? Пожалуйста, меня захейтите. Я в этом не участвую, если что. Мама мне подумает, и она меня спросит, Капец. мама, ты курил? Я Я закурил. Я боюсь. Горит, Я боюсь. Смотрите, как горит. Мы пельмешки готовим. Там красивые пельмешки. Мы пельмешки готовим. Пельмешки готовятся на улице. Вот. Доказательства. Если вы сдохли, все равно готовьте пельмешки. Вы... Я бы из дома пельмени Я дымит, я дымит. Ты посмотри, какой дым. Ты посмотри, какой дым. Посмотри, какой дым. Все. Короче, наш костер пошел неудачно. Сказали, кто стоит возле костра, тот попадет в ментовку. Мы убежали. Запомнили? Это было в Ачинске. Время сколько полиция приедет. Время было вот столько. Не повторяйте это. Не повторяйте в это домашних условиях. Да. А мне не включается. Молодец. Да вот за нами взлетит. Блядь, Миша! За нами какой-то За нами какой-то мужик сидит! Блять! Бежали! Ну одного из наших пацанов поймали. Это ментовка. Бля. Чё? Человека дома. Мы у Каваины дома. Мы в каком-то подъезде, короче. Нас по-любому здесь не найдут. Но как мы будем отправляться домой, я не знаю. Мы, наверное, отправимся через часика 2. Идти по домам, нам позвонили. Не знаю, как мы будем добиваться. Ну, прошло минут 10. Может, нас уже не ищут. Ух. Ну, короче, могу сказать, что 2 девочки попали домой. Судьба Егора неизвестна, в том числе и я. Мы с одной моей подругой ушли домой, а вот судьба остальных девочек тоже неизвестна. Надеюсь, мы узнаем, что у них там происходит. Они, кстати, остались на улице.